и дополнительные чтобы, чтобы 9-10. Сан может, что не стоят? Ну, сейчас первый вопрос. Потому что даже если две минуты постоит, то... Mm -hmm. как как да. информация, чтобы... да. Да. Так, информация еще до... Так, каждый 23,3 метра квадратных. Рома. С он должны были выехать, но не знаю, выезжал Дегтярев или не выезжал. Прошу, может... выезжал, да? Хорошо. А сколько мы принесли? Второй раз. Второй Я когда-то там был в том подвале, тот подвал, что отказывался от него, этот э, шуляр. Правильно? Да, это да. если что, если то, то я зато канализация на уровень выше стоит, чем сам подвал, и да. регулярно да, канализация. Да, да, так что если его отдать, то... Вот. Можно посмотрим. Если... Ну давай я посмотрю, но я уверен, что, если есть там хоть что-нибудь заработало, потому что наверное, не было года, я его не могу заработать 3-4 года. Да, там что долго он номера. То бога ради, нехай роблять, потому там вглохать на больше. Ну ладно, я выйду, давай. Саша.

а это вы на конкурсе выиграли? На конкурсе? Да, да, это уже было в девятом году. Да, был да. конкурс. Выиграл это помещение, вот ну, такое, там каркасное было помещение. Условие было какое, что я произвел реконструкцию. Да, да, да Но, но затянулось время, почему? Потому что я только вот в одиннадцатом году получил почтовый адрес, получил право, то, что ее взяли в коммунальный момент. Это было большой ряд вопросов. Нет, не нет, не ну секундочку, у вас же там условия были в конкурсе, что вы должны будете там и, и плиткой замачивать, насколько я помню, и так далее, и тому вот подобное. Вот, вот там нечего еще замачивать, потому что... А, нет, а не, не еще, Так, а вы что-то хоть там сделали, или оно просто так стоит у вас и все? Вы выиграли на конкурсе на определенных условиях. Да. Вы условия, умовы выконали? Что с моей стороны не выполнил? Я арендную плату платил исправно. Mm -hmm. Второй вопрос. Я не мог ничего делать, потому что не было у меня почтового адреса. Не, Я не мог... Не Я сделал проектную документацию. Вы подойдет. сделали уже... Вы выполнили те условия, которые на конкурсе выбрали на себя. Вот кроме арендной платы. Вы выкинули что-нибудь? Там были условия, что я должен заплатить 10 тысяч в фонд города. Да. Я заплатил это дело. Да. Все, все эти вещи, которые касаются меня, а. я сделал. А, а почтовый адрес? Присвоили в сентябре прошлого года. Ну, так уже год прошел. Дальше возник вопрос о том, что оно должно было принадлежать громаде. Только решение было только в июне месяце прошлого года. Оно не было на балансе громады. Есть и и есть все решения, которые прошли через... Ну, ну вы что-нибудь сделали за этот год? Там, может быть там... Ну что-то вы сделали? Там плитку положили? 100, 100, 100. А, да. а что я мог там делать, когда только обшили этот каркас, только обшили этим самым металлом? Есть. Я не мог там все. ничего делать. Ну, ничего ну, про... все, не мог делать. Нет, нет. Нет условий никаких. Я не имею права там ничего пока делать. Вы имеете там право делать, потому что вы арендатор. И у вас есть договор аренды, в котором указано. И... И, и, и мало того, здесь. И есть решение конкурсной комиссии с определенными умами. Да посмотрите, я вот принял документы, которые у меня есть. Mm -hmm. Когда, когда принят решение по этим вопросам, когда я мог только вот справка из того, что получено только в каком месяце? Вот в этом году, в этом году, в марте месяце, только получено решение о том, что оно взято на баланс города. Mm -hmm. Вот, это вот из БТИ бумага. Как я мог, что я мог там производить? Какие работы ему есть? Отвод земли нету, решений нету, ни, ни почему. Что я ему делать? Я только мог 40 тысяч заплатить за то, что я заплатил арендные платы 20 с лишним. 10 городу и 10 за проект, больше 10. 40 тысяч я не попользовался ни одним квадратным метром. Что я мог там делать? Что я мог делать, вот если вот такие условия? У меня задают. нет, нет я, я, отвечаю на ваш вопрос. Говорите, что, что, я, там мог делать? Если нет решения по земле, если нет вопросов времени решения, что я мог делать? Еще какие-то вопросы есть? Нет. Так, понятно. Проблемы есть, проблемы Хорошо, спасибо. Вы извините, что я так эмоционально, но я, я ничего, не... кроме того, денег вносил и ничего не мог делать. Нет. Так, эти проблемы сессионные. Надо продлить. Надо на рик продлить и, и глянуть, я кто нам буду. Правильно? На надо, продлить, да. а газ к да. не дал бы ничего Да Понятно. Нет, не но я имею в виду, что на рик продлить, может быть, человек начнет что-то делать. Ну, все, я, лично предлагаю на один еще пропозиции? Ну, Может, больше, Саша. А он, плач, он плач, плач. Плач. нет, давайте на два руки дадим. Нет, там просто если по конкурсу он взял, они будут, может, может, просто ниже, ну, на такую цену не поставить, больше никого. Конечно. Да, давай, Да, за Да. А... а... Да задолженности да? Да. давайте. День, День День да, Кто за? Ни тебе. Кто был, не, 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 не ну, есть? Вот есть? Дети, кто не против. Хорошо. Так. Следующий. Я могу... О, По порядку. Укрпошка. Что за у меня полная? Передняя плата. Я между Кремл в ходу. Вони попросили дозвіл на облаштування окремого входу, щоб люди виходили через під'їзд. Їм дали цей то. дозвіл. Друге вони написали нам, щоб ми врахували ці затрати в рахунок орендної плати, облаштування окремого входу. Закон дозволяє, але капітальний ремонт, а це не капітальний ремонт, а реконструкція. Це зміна конструкції будинку, окремих хід облаштування. Тому, якщо це був чисто капітальний ремонт, чисто капітальний ремонт, ну це ще ну куди б якщо так сил да, прийшли, да попросили, може бути і можна було зробити. От є роз'яснення з статті 18 закону. О, тут все це сказано. І є визначення термінів, що таке реконструкція і що таке капітальний ремонт. Капітальний ремонт це коли без зміни конструктивних елементів. І реконструкція це коли зміна конструктивних елементів. А областування окремого ходу це, це повністю реконструкція. Тому ми, якщо б навіть захотіли, ми не можемо дати. Сейчас придет КРУ и Какая статья? 18? 18? и так арендули плавить. Да? И так арендули плавить. Они же набили сейчас 695 тысяч. Заборгованные все. суд пора А так мы же уже суды все. Сам голосование. Кто за счет разрешения на рахунок кредитной платы? Кто Кто против? 4 года Саша Яповская просто 4 золота Так, следующий по счету продолжим Белого армии Системи Счет Богом, даже мечты получили 64 между глаза свободных Термин 2.12 размещение офиса подхода А мы с это принимали. Не, мы принимали решение. Он на вас А мы 11. дали на Подожди, а. собор на ЦШ, это а, же это же да. Господи, да, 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 все, все. все На два А, все, по а, конкурс, да, а. там плата же. Все, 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 все. Там Ты там собор, не тут не на соборный, а адрес не указан. На соборный делать на акционарный написать. Запрещены Нет, не за что. Кто за?

Женщина взяла трубку, а потом сказала, что я передам трубку директору. Директор мне сказал, я знаю, что вы ко мне хотите приехать. Я говорю, документы посмотреть. Я никаких документов я вам показывать не буду. На зи... а будет бумага из, из полкома. Вот тогда я только вам что-то покажу. А так я с вами особо разговариваю. Ну и все. Може, але, але, я ото том, що посмотрев справу ПВК МП Агра, щоб е, я не був голословним. Договору страхування нема. Е, Все те... Ті... А який там будуть останній? Десятий год. По 11 год. По 11? Так. Да. Дальше. Э, в договор, да. вот тут вот права бонус геронтаря, вот тут все, что тут написано. Нет. Ну, может быть, один пункт и, и не выполнен, остальные все нет? не выполнены. И... И не, не выкрасовывается объект не за не э, э, этим самым, за... целевым призначен не, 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 или нет, не. не, я, я не смог проверить. Я нет, специально нет. пошел пешком, а. глянул там,

Да, ну, ну, 10, а? да, да, и я, говорю, я с вами разговаривать не буду. Я представился, что я не буду с вами разговаривать. А как я его проверяю? И в документах, в документах у него ни единого документа нет, до того, который требует э, до договор аренды. Ни единого документа нет.

Мне не Эдуард, Эдуард точно. Это может быть, что-то другое. Так тогда тебе надо взять просто телефоны, можешь же есть. 22, 70, 24. И еще, и еще из телефона сейчас скажу. 27, 50, 79. Да? Нет, еще. Ну, это... Сейчас я скажу еще. 22, 70, 24, 22, 24, 41. 22, 24, да, ну, да, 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 ну, но я позвонил по этому, по 70-24. Да, женщина взяла трубку и, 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 и ты это сказал, что я знаю, чего вы хотите со мной встретиться. До тех пор, пока бумаги какой-то здесь исполкома не будет, я с вами разговаривать не буду. А какую бумагу? Давай направление выпишем, на перевинку. Аж интересно, нет, не, я представил, что все он, хотел со мной разговаривать. Я просто... Приходю, потому, что там ни воды, ни опалы, не Одну секундочку. Holder, а для да страхования. Давайте прочитаем все условия договора. Раз, страхование. И где и, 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 и взаимоотношения с землей? Вот тут написано все. А что, земля тоже аренда земли вот таком и... подарку. -а. Что, в управлении проверите, вы повинны здоровать климат. Да, сделаем мало. В разе повышения вы решите питание, что для разрывания И, и, и привлечь Боженко к этой комиссии. Хорошо. Я с удовольствием встречусь с этим, потому что он знает, что я к ним должен быть. Честно говоря, я забыл про это и звонил уже в полдвенадцатого. Хорошо, примером так. Это было для выработки. Следующая мысль. Так, в случае, мы начали рассматривать чудоты. Люди разносика здоровья. Что-то было уже с двумя городами. У меня же в примещении площади 14 метров по обратной полости 320 метров по 11. Различные пункты с городскими материалами. В больнице. Словоджение надо не дать.

Ну, я сегодня с директором, Ой, вы сегодня завтра перевел с директором. <клес> Это дорученный мискового головы, именно поэтому тут даже и пытание... не Надо працювание, подселеничить... надо надо працювание расти, предоставить, чтобы мало. Да, да. Ну, дефтярь будет, тогда уже. Да, я понял. Перелом, как бы, ну, мы не в том плане, что переломать чьи

Коваленко встречались, разговаривали, вопрос решили, если по этому вопросу Ну, я не буду голосовать Я буду голосовать за Кузнечика Почему? Ну, просто у меня убеждение такое, что он попасть на конкурс. Вот внутреннее убеждение такое, жесткое.

Ладно, выполнил, значит. А мы его уже перевыполнили на 400 тысяч. Здравствуйте, мальчики. Здравствуйте, девочки. Дурак, запрещение. Это ваше место? Да ладно, я на диване посижу. Можно поделиться? Настя Тимошевна. все по Да тут такая информация, прозвучала, что вы вышли раньше на заседание комиссии.

По гуртожиткам, значить, у нас в судах Курска 143, Римського Курска, 10 і Харьковская, 22, це сумбуз, сумбуз, декабристская 76 і и Відмова Новоса. Але ми будемо готувати уток, у глуході на пролітарці. Ми зараз будемо готувати проєкт -рішення, рішення на сесію, ну, будемо носити на комісію, а потім на сесію. Про подовження цієї програми до 2015 року. Держава внесла всі зміни. До. Здесь, есть, да, все уже все есть, и поэтому мы нам ставить его, готовим его до 2015 года. Все, долго, хорошо. Ну, сейчас, собственно говоря, думаем, или 2013, или 2014, или 2013, или 2015. То есть, подъедем. Ну, ясно. А тут, по, судам все зависло, и пока что отсюда все. Да, принято. Третье, про про и повторно. это то, что роздано. Так, это было роздано. Есть Да, есть вопрос. На управление. А почему не были включены Барс Мабажанский и правового 9 травня? Включены? Не было. Не было включения. Что мы на комиссии давали... А хіба, рішення ж не було прийнято. І по Слобожанському, і по 9 травня. А 9 травня кого? було? там же багато. Че, на комісії? На комісії ми принимали рішення. Голосували, це можна про такою пройде. Включить это які не підлягають. А, які не підлягають. Ні, так давайте доключим, якщо ну, считаєте да, нужным. Комісія. Не вопрос. комісії старая є, можна подивитися. Не вопрос. А 9 травня там по ком именно? Mm -hmm. Это имеется в виду Чечек или кто? Чечек. Чечек, да? Mm -hmm. Не вопрос. Запишись. Хорошо. И по Кате Зеленко, что там, Сансанович. И, и, по додатку номер 5, я, вот как раз открыл тут, на по улице, которая называется ДЗМК-4, гараж надо выключить из этого закона. Пробуем. Затискнули. Какой додаток? Додаток Пятый? Додаток пять объектов, которые относятся к оборудованию. Объект номер, скажи, пожалуйста. Это два гаража. Девятый и десятый. 72 90 квадрат. Ну то, где мы давали, давали. погоджение на это самое, на опорившение. Э, Иди конкретнее, не скажи. Ну, конкретный, а, ну, конкретный, ну, ты что да, я, Речка я, я, то я, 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 да? я, да, да. да, да. Вот да, Это, это, есть. Лицо. это лицо. Да. да, да. С же заявили, это Или О, вот это правильное решение. Там, Лиши, лицо. Лицо. Поверните камеры. Пропози... Пропозиция, Заяви, пожалуйста. <laughs> а да, входе в группу Един. <laughs> Официально, без Поверь. заявления. Добавить то, что мы сказали, и убрать то, что Сан Все. Так, да? да? Reese... Признаем за уважение к бывший... no. Кто за? Uh... <este> Вадик, ты mm. Да, да. Пожалуйста, решение принято

А, е, У 2000 году приймалося рішення приймали до комунальної власності, але в 2000 году не було строчки БТІ оформити право власності. Ми вносимо тільки оформити право власності комунальному підприємству БТІ всього-навсього, одну строчку. Ну тоді в 2000 році закону аж не було ще про реєстрацію речових прав. Так, да, і много без право власності. Да, ми багато Очень много об'єктів. Я помню, що когда-то що в 2006 году було.

Ипотечное жена. Так а мы при чем? Мы же не, районная рада. А какая разница? Мы можем принять коммунальную власть за введением заявы властника, хоть в Киеве. Все, все, все. Давайте в Киеве. А что там есть? Это квартира, да?

а что ты попадешь? <laughs> да. да вы вешали да, на сайте вывешу. Да, да, вы бежу, да. На сайт вы Ты на сайт вывешу. Я не буду против. Мы там просто будем разобраться по одному питанию. И все. Так. Мы можем собственно говоря, после комиссии. Сейчас да. план принесем да. первый этаж. Да. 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 Только, я, я, же, я, то план да. же смотрят, Наташ, ну, он, Да. Зал, да. где внутри

да, да, есть пропозиция. Да, да, да. Поворнулся третьего, Я думаю, что там, я так помню, произошло. Ну, то мы разберемся потом. Ну, вот разберемся, да, вопрос. Ну, мне надо тогда посоветоваться с Ермис.